За минулий виробничий червень підземні вилибовні одиниці комбінату спрацювали успішно. Підкреслив на черговій оперативній нараді ПАТ МГЗК, яка відбулася 5 липня, заступник голови правління з виробництва Валерій Заєць По ітогам uh, роботи за іюнь місяць виконані всі планові показатели. Более подробно завалка при плані 119 400, чотириста 121 100 плюс 1700, производство концентрату в плані 51 400. По добыче руды следовало бы отметить при плане 107,8 тысяч тонн. Фактическое выполнение составило 116,1 плюс 8300 тонн по подземным цехам и карьеру. Проход горных выработок при плане 405 погонных метров фактическое выполнение составило 434,5 плюс 29,5 половиной метров. Скрышные работы при плане 555 тысяч метров кубических факт 2,5, плюс 47,5 тысяч метров кубических. Переэкскавация при плане 778, фактическое выполнение 797,6, 21 600 метров кубических перевыполнения. По остаткам руды на 1.07 порядка 10 тысяч остаток руды. Одоруска концентрата выполнена, отружена 50 800 тонн. И по огрузке металлолома также план выполнен при плане 250 тонн, выполнили 254 и 1. При этом примечание у нас на ЦППКМ имеется в наличии 260 тонн металлолома, из которых 60 тонн стружки, 100 нерезанных кругов. В шахте 14-15 суттево дошкуляют выходы гранитов, но и в этих сложных условиях герники выполняют плановые обязанности. Шахта 14-15. Шахта выполнила план по добыче и по проходке горных выработок. При этом следовало бы отметить сейчас основную беду шахты. Это работа первого панельного откаточного штрека. Штрек находится в неудовлетворительном состоянии, подвержен горному давлению, обработан со всех сторон. Поэтому бригада данного штрека работает в тяжелых горно-геологических условиях. Шахте необходимо как задача разработать мотивацию для дальнейшей работы этой бригады. Ваши предложения, Сергей Борисович, ждем буквально до конца этой недели, максимум начала следующей недели, для того, чтобы мы могли с отделом труда поднимать какие-то вопросы и принимать какие-то решения. Данный штрейк должны мы доработать. Кроме того, 5, 6 и 8 юго-восточные штреки работают в контакте с гранитами, что требует дополнительного выполнения ручных работ и дополнительных ремонтов оборудования и не позволяет вести нам добычу в проектных параметрах. Тем не менее, показатели шахты за июнь месяц. Добыча руды при плане 2400, фактическая добыча составила 21100 плюс 700 тонн. План на июль месяц 21 тысяча. Сергей Борисович, для вас 22, как для руководителя цеха. Проход коворных выработок. При плане 125 погонных метров шахта справилась с планом. 125,5 плюс 0,5. На июль месяц план 108 баллонных метров. Выполненные работы. Принят в эксплуатации 8 юго-восточный выемочный штрек. Для исключения потери оборудования в завалах идутся работы по демонтажу оборудования с аварийного участка первого панельного конвейерного штрека. Наконец-то мы там закончили перекрепление. И на данный момент в сегодняшнем дне убираем металл на выдачу. І я розумію, так селі Борис, що то до концу смены сміни ми починаємо видвігати плаваючі секції і витягувати за собою оборудование. То есть в течение месяца мы ми плануємо першого панельного конвейерного зняти з повестки дня. За червень та початок липня на турбазі чайка гірничо звагачельного комбінату відпочило вже 227 людей. Повідомив заступник голови правління з управління персоналом Андрій Полямар. Уважаю, колеги, Значит, в течение июня месяца у нас проводились работы по шахте 3.5, покраска внутри домиков, по закрепленным 4 домикам, по шахте 14.15, покраска внутри домиков и в двух домиках установка лак и полов. Также устранялась течка решений. Вов заканчивается наружная работа, и вступает к внутренней. Цеп занималась оборудованием навеса и пляжа. По комплектации домиков мебели. и на базе отдыха мебели, это кровати, столы, тумбочки, вешалки у нас частично сейчас есть. Укомплектованы домики и комнаты. Шахты 9, 10, шахты 8, автоцеха, ЖДЦ, СЭПА, ЦПКМ, ПМВР, цеха связи, РМЦ, ОТК, РЦЦ. Для комплектации мебелью Значит, служба общего направления проверила наличие наших возможностей. И в итоге 1.07 была предоставлена базу отдыха следующая номентатура. Багеты 20 штук, тумбочки 30 штук, столы 29 штук, стулья 62 штуки, полки 2 штуки, вешалки 9 штук. Значит, ну данная мебель, понятно, не новая, она была, поэтому необходим в некоторых случаях частичный ремонт. Тем не менее для этой комплектации домиков э, вешалками подготовлен эскиз и сегодня передам в ряд наряд заказ на их изготовление. То есть ушли от темы, чтобы прийти набивать на стену. Попытаемся сделать это цивилизованно особенно с учетом несущих конструкций, которые там есть. Сегодня забрали заявленную мебель шарты 3.5, 14.15, русский карьер. Просьба ко всем руководителям подразделений, чьи домики и комнаты есть на базе, кто еще с мебелью не поделился, в течение этой недели на базе отобрать себе мебель. Также э, и те подразделения, которые еще домики не совсем готовы, сделать то же самое. Для того, чтобы мы посмотрели, какой остаток у нас получился, и этот остаток вернуть на место. Потому что еще раз собирали по всем своим соседам. Зачетный период, то есть июль месяц, начало июля. По июню отдохнуло суммарно 200 человек. То есть воспользовалась возможностью отдохнуть на базе. Это как работники цехов, как и члены семей и так далее и тому подобное. Но все на основании заявок, подписанных руководителями цеха. В июле месяце уже возможностью отдохнуть воспользовалось 27 человек по заявке от работников аппарата управления. Итого суммарно за июнь и начало июля 227 человек. У нас все-таки будет деньги того, Сейчас идет интенсивная подготовка парка отдыха, стадиона. Насколько можно своими силами что-то там выполнить. Значит, предварительно, но с вероятностью 99,9%. Программа будет следующая. 15 числа, в пятницу. Торжественное собрание, торжественный концерт. 16.00 до Дальше. 16 числа. Пока планируем на 17.30, посмотрим, как будет темнеть, во сколько по времени. Но ориентировочно, неправильно сказал, 19.30. Концерт. Приедет к нам Виталий Козловский. Попадет. К сожалению, переверка у нас не будет, потому что есть закон, городские власти и правоохранительные органы категорически против. Поэтому опять у нас будет файл-шоу. Не самый оптимальный вариант, как показал опыт, но тем не менее. И дальше у нас 17 числа в парке отдыха. Петрович, сколько? С 17, 17 часов тоже будет наша местная самодеятельность. Устраивать культурную программу на территории парка. В свою чергу голова правління Пати МЗК Олександр Юрій Зільберман висловив свою думку щодо роботи цехів у червні. Необходимо відмітити, що в іюні місяці наші шахти працювали добре. Кое-хто не дотягнув до контрольних цифр. хто навіть перетягнув чуть, -чуть контрольні цифри. Но хочу с уверенностью сказать, что 90 тысяч тонн руды подземно нам абсолютно по плечу. Абсолютно по плечу. А для этого нужно шлифовать технику, снижать горячее простое оборудование, обеспечивать надлежащий ремонт и содержание оборудования, и выдавать на гора не менее 90 тысяч тонн руды подземного. Что касается за карьера и недоволен работой карьера. Такой рваный ритм меня не устраивает. Первые 15 суток ноль, а 31 декабря получите по 6 гранату. Фабрика так работать не может. Фабрика работает только ритмично. И сейчас мы остановили вторую фабрику на ремонт, потому что нечем работать. У нас нет крутий карбонат. Головний механік підприємства Роман Зленка розповів, що за його напрямком об'єм ремонтних робіт по фабриці виконано на 80 відсотків. Головний енергетик підприємства Сергій Гричуха відзначив пріоритетне питання в роботі ревізію високовольтного обладнання на шахтах комбінату. А що проведених ремонт за місяць поруч бачительної фабрики? Офадін добілка СНД-175 Сімдесят П'ять Монтаж волка, монтаж тоже разбалка, регулировка ножей честных на волках. Работы выполнены в полном объеме для любой Насос 934, изготовление раны, под электродмитель, сборка насоса с обвязкой трудопровода. Работы выполнены, насос запущен в работу. Питатель номер один. Замена волзвездочки, изготовление ремонта опорных балок, монтаж опорных катков. Работы выполнены, питатель запущен в работу. Классификатор номер 47. Значит, работы выполнено только частично по демонтажу и доставке на 10%. Эта работа перешла на июнь месяц, пока в графике июня месяц. По шахте 9.10 также проведена техническая осмотра обслуживание ячеек круг 6 кВт под станции, это наклонный ствол, ствол в воскресенье, также эти работы сделаны. ТО электрооборудование УПП, которое, которая тоже нам приносило неприятности, так также сделано по шахте, это это ревизия. Монтаж, значит, монтаж электрооборудования третьего выемочного штрека. Это начало, поэтому 10% выполнения работ по этому вопросу сделано. По шахте 14-15, где у нас были неприятности по ЦПП, поэтому во вторую смену, ну, в третью имеется в виду, выполнено техническое обслуживание первой и второй секции ячеек круг 6 кВт. Тривають покрівельні роботи у цехах підприємства та будівництва адміністративно-побутового комплексу шахти 14-15. Так, за червень по комплексу штукатурних робіт виконано 49 відсотків, розповіла начальник бюро КАП будівництва комбінату Олена Галкіна. «Подвіддіння итогів за виконання робіт по по програмі «Кровля по способ» за липень. Свою доплату я зробила таким чином. Я буду говорити план, який був доведені по липні, його виконання в липні. процент выполнения за месяц и далее годовой процент от, от, от годового объема, то есть процент выполнения годовой программы. СССР 300 квадратных метров сделала в три слоя, фактически 300-100% за месяц, 35% годового объема. Шахты 14-15, план был на имя 236 квадратных метров, выполнили 460, оформили паспорт готовности на шахтного здания. план за месяц составляет 195% от годового 72%. Шарта 90, 250 плана июнь, фактически 521 квадратных метров, 208% месячного плана, 47 годового. Шарта 8 э, не выполняли работы по устройству крови, хотя у них был план, мы им ставили план работ, не выполнили, потому что 13 числа провели экзамены у этих людей значит, выпустили после учебы. Они открыли на сегодняшний день крышу. Были мы все на этой крыше и видели ее состояние. Выполняют работы, которые связаны с водотокой крови. Шахта 3.5. План на июнь 220 выполнили 400-383% месячного плана, 72% годового объема. ЖТЦ в плане 100 выполнили 100-100% плана, 63% годового объема. Строительство 14 15 За месяц на объекте выполнялись работы по устройству перегородок, штукатурной работы, устройство противопожарного водопровода. В среднем ежедневно на объекте работает 23 человека. Сейчас у меня. Из них из РСЦ 12, сторонник 11-12 человек. Выполнение показателей по июню следующее штукатурная работа, у меня в плане было 1000 квадратных метров, сделали 1200. С начала строительства это составляет 3521 квадратных метр, что составляет 49% от общего объема, требуемого от общего объема, который надо сделать на этом объекте. Перегородки. Планировали от сделать от общего объема штукатурных работ. От общего объема штукатурных работ на сегодняшний день и сделали 49%. Вы задавали вопросы, когда мы идем с первого этажа. С первого этажа мы перейдем по штукатурным работам с понедельника. Первый этаж мы закончим и уходим на второй этаж полностью, потому что частично там работаем на втором. Перегородки. По перегородкам мы планировали выполнить 300 квадратных метров, выполнили 230 квадратных метров, что составляет 77% от планового объема. Сначала строительство 504 квадратных метров, что составляет 50% процентів від общі об'єму. Отже, виробничі плани окреслено. Попереду багато роботи, яку потрібно виконати своєчасно. Як того потребує виробництво.